Специалисты ЖКХ и журналисты Медиакуба выехали в рейд. Погожим весенним деньком, когда кругом зажурчали ручьи, мы сели в машину и поехали в углю Уральский. Поводом стали многочисленные жалобы жителей на сход снега с крыш домов, минувшие выходные. На крыше дома номер 104 по улице 2 коммунистическая, трое мужчин скидывали снег в тот момент, когда мы проезжали мимо. Они оказались работниками МБУ УГХ, которые чистят крыши по мере своих сил. Придомовые территории, находящиеся в ведении УК Север, ваш дом, СУУК, на момент рейда были в удовлетворительном состоянии. Проинспектировав вторую коммунистическую, мы свернули на улице Чернышевского. Жительница дома номер 26 накануне звонила в редакцию «Медиакуба» и умоляла помочь. Избивчивого монолога мы поняли, что в связи с протеканием кровли начали разрушаться стены в квартире. Я вынуждена привязать окно, чтобы оно не выпало на улицу. На улице-то снег. До звонка в нашу редакцию Нина Федоровна уже обращалась в управляющую компанию МБУ УГХ. Ей был предоставлен ответ, что текущий ремонт кровли – будет произведен в летний период 2016 года. Пенсионерка молится, чтобы не обманули, а самое главное, чтобы до лета стены ее жилища не разрушились окончательно. В обязательном порядке будет проведена работа. Совместно с управляющей компанией выйдем на место, обследуем крышу, примем меры ну, то есть в любом случае без внимания не оставил. Требует особого внимания и ситуация с домом номер 25 по улице Мира. Под его крышей угрожающие зияющие пустоты кирпичную кладку вымыла водой. Любовь Емельяновна Волкова, жительница этого дома, рассказала, что от них отказалась предыдущая управляющая компания. Теперь они находятся в ведении того же МБУ ГХ. До недавнего времени здание было вполне приличное. Разрушения начались в этом году, как только потеплело. Ульяна Бажанова, Медиакуб, Губаха.